Приветствую вас на канале Киев Поланд в рубрике «У камина с Юлей». И сегодня мы с вами прочитаем следующую историю из интернета. Делайте чай, кофе. Начинаем. Все говорили, вот несчастье. Сначала муж погиб, а потом из квартиры выгнали. Хоть и по закону, но все же не по-человечески. Бедная, бедная, говорили все, куда она теперь? А она закинула в машину чемодан и уехала в деревню. У нее есть место, куда всегда можно вернуться. Старый родительский домик. «Как ты там, доченька?» Одна-одинешенька, всхлипывали в жаркой Испании родители. А она собаку по дороге нашла, слепую. Кто-то бросил ее умирать, и та все поняла, горемыка. Она везла ее домой и всю дорогу приговаривала: «Как хорошо, что я тебя нашла, какое счастье!» И вытирала слезы. Собаки тоже. «Да что она там будет делать в этой деревне?» Недоумевали все. Начнет сейчас оплакивать свою несчастную жизнь? А она смотрела на двор, заросший бурьяном, и размышляла, как скоро сможет маленькая слабая женщина превратить его в цветущий сад. Все решили, что она непременно в город вернется. А она полы намыла, на стену коврик повесила и чай заварила. На окнах вышитые занавески, из трубы дым идет, в печке каша готовится, пирог румянится, на крылечке собака лежит, на солнышке греется. Все были уверены, что в деревне она от тоски помрет. А она Wi-Fi подключила, нашла работу, стала денежки получать, удаленную, наверное. Потихоньку во дворе порядок навела, яблоньку посадила, розы, морковку, в лес за земляникой бегает. По утрам в озере купается, вечером с чашечкой чая на крылечке сидит, закатами любуется. Ну надо же, удивляются все, прижилась в деревне-то, справляется. А она погладит собаку по головушке, почешет за ушком и всплакнет украдкой от жалости к слепой охраннице. Когда денежку скопила, повезла собачку к ветеринарам. А доктор такой прекрасный оказался. Сказал, что хоть операция в этом случае не поможет, все же не стоит так переживать и сердце надрывать от жалости, потому как сама собака от своей слепоты не очень страдает, воспринимает все как должное и относится к этому спокойно. Для нее это не конец света и не катастрофа. А если она и страдает, то только от предательства хозяев. Просто любите ее. И этого достаточно для того, чтобы чувствовать себя нужной и счастливой и адаптироваться к новой жизни. Кое-какие процедуры он, конечно, прописал, но чисто для укрепления общего здоровья. Душевный все же оказался доктор. Сказал, что будет рад их снова увидеть, и телефончик дал. Если что, звоните. Она и позвонила. Просто так. Рассказала про красивый закат, про озеро, про чай со смородиновым листом, про то, что слепая собака не оставила ей времени на депрессию и жалость к себе, а вернула желание жить и радоваться каждому дню. Оказалось, что доктор тоже хочет радоваться жизни, но только вместе с ними. Где-то в феврале все только и говорили о ее замужестве. А они купили новые обои, светлые шторы и делают ремонт в одной маленькой комнатке. Близится необходимость в уютной детской. По вечерам неспешно пьют чай с земляничным вареньем, гуляют с собакой по хрустящим заснеженным дорожкам и любуются зимним лесом. Друзья, если вам трудно в этом огромном, чужом, равнодушном мире, сделайте свой, маленький, повесьте коврик, заварите чай и будьте счастливы. И я
на этой прекрасной ноте, уже с заваренным чаем, буду наслаждаться тишиной, субботним вечером, своей кошечкой, каким-то, может, фильмом. А насчет села я бы, наверное, ну, есть такая вероятность, что я бы, наверное, тоже могла прижиться в селе, на природе, возле леса, то есть в частном доме. Мне так кажется, что с годами меня все больше тянет вот в такую атмосферу. Кстати, обещала показать на балконе свои деревья, которые у меня уже вторую зиму зимуют. В следующих видео я покажу. Там я украшаю балкон как могу. Он у меня маленький, но каждый горшок у меня высажены цветы. Каждый год они другие. Я пробую разные сорта. И, в общем, чем старше я становлюсь, тем больше меня это интересует. Конечно, история вымышленная, но таких случаев, я думаю, в жизни много, и они бывают. Восхищаюсь людьми, которые могут так красиво написать, обыграть ситуацию. Вот, а я только могу прочитать. А еще я бы представляла в таком вот доме камин, конечно, живой. Не на телевизоре включенный, а такой вот живой огонь. Я очень люблю огонь, поэтому я зажигаю свечки настоящие всегда. Напоминаю, что ваши истории я жду на email shumpoland@gmail.com. Помните, что эту рубрику мы делаем с вами вместе. До следующих видео. Пока-пока.